Привет всем, давно не было видео, ну, как говорится, спонтанное. Короче, все было хорошо, но потом хоп, и начался странный звук. Такие дела, сейчас будем это решать. Ну, то есть общий смысл, что это не полотно. Да, до этого с ней было все окей. Вот. Звук характерный около движка. Я давал ее попользоваться, и она достаточно сильно смазана, по-моему, чересчур сильно, с большим перебором. И я думаю, это и есть проблема. Вот. И я подозреваю, что это слетел этот, короче, приводной ремень, вероятно. Либо что-то в него попало под действием этого же масла. Причем работало оно все отлично, то есть под нагрузкой через минут 40. Но у нас выступил вот этот стук. Вот. Ну а масло тут как прилично, не знаю, что там протекло так сильно. То есть должны были смазывать ее силиконом. Ну, это как бы умалчивает, как говорится, история. Будем решать проблемы, но масла тут как-то многовато. Вот. Будем решать проблемы по мере их возникновения, исчезновения. Так, нужно понять, как разобрать. Изучил в интернете видео, посмотрел, что вот эти порожки снимают обычно в лайт-версии. В про-версии такой фигни нет. То есть, по сути, все. Блин, масло тут, по-моему, перебор. Явно. Но я, честно, не знаю, что с ней происходило. Некоторое время, где-то полгода. Ну, мы сейчас докопаемся, как говорится, до правды, истины. Тут уже сразу видно, что это просто снимается. И вот дальше вот это снимается. Чем я и займусь. Здесь болты, здесь болты. Боковины снимаем, затем снимаем вот эту, судя по всему, крышку. Ну и будем смотреть, что внутри потом. Ну, соответственно, нужно сделать фото, куда что вставляется. Вот. И отсоединить наши проводочки. Сейчас это сделаю поудобнее. Берем отверточку, я даже кристаллю. Пынк, пынк, пынк. Так, болт потом буду искать. Так. И, скорее всего, вот она будет крышка, доступ к ней. К следующему, так сказать, элементу. Итак, проводочки аккуратно вытыркиваем. Можно было порвать. Не, все хорошо. Ну вот. Вытыркиваем проводочки, чтобы они потом не мешались, когда мы будем эту крышку снимать. Скорее всего, придется еще где-то искать, где вот эта снимается штука. Они связаны немножечко. Я думал, как снимается это. Но тут все проще. Нашел видео. Я вам оставлю, естественно, все источники, которыми пользовался. Берем обычный канцелярский ложка. Вот. И, короче, нужно поддеть вот эту тему где-то сбоку. И снимется, получается, с этой стороны она. Ну, она, в принципе, тут прожимается, можно было догадаться. И вот, ну, я думал, что она еще здесь цепляется. То есть мы снимаем, получается, вот эту часть и вот эту. То есть тут мы берем ложку, отвертку, что угодно, короче. И вот здесь удобно поддевать. Такая вот дырочка. Вот. И ее мы и поддеваем. Можно пробовать с этой отверткой. Пам. Ну, а дальше уже можно использовать нашу ложку. Она как раз тонкая, дешевая, все как надо, короче. Вот. Снизу, соответственно, чуть полегче съедет. Вот. И потом снимается уже сразу вот это. Она может даже, кстати, съедет прямо сейчас. Может и нет. Сейчас сниму, короче, эту крышку сниму дальше. В итоге, тут, оказывается, вот так снимается эта штука. Здесь болтики. Мы их разжимаем, и потом она снимется. О нас не очень позаботились в плане косметической какой-то темы. То есть этот клей может потом не приклеиться, или надо больше заливать клеем.
Вот. Но я всю ее отдирать не хочу, поэтому я загнул. Но это мое решение. Можно было, в принципе, ее всю аккуратно ножичком пройти, клей, чтобы отошел, будет аккуратнее. Вот. Но, возможно, проще было бы ее убрать полностью, зачистить или накладку какую-то отдельную сделать. Что я, скорее всего, сделаю, если мне удастся, как говорится, восстановить ее. Вот, и не будет стука. Вот. Ну а сейчас я просто раскручиваю этот болтик, и уже вся эта крышка целиком отойдет, и все. Вот. Вот эту крышку смысла отодвигать полностью нет. Она держится на проводке, короче. Вот. Поэтому мы так аккуратно поддели, и все. И мы вот с движком, в принципе, можем электронику подцепить и посмотреть, что там будет стучать. В этом цель. Вот так это выглядит. И в моем случае я сразу нашел виновника. Вот он, судя по всему, вот он. Это на движке, скорее всего, наклеечка какая-то, пардон. Вот, наклеечка на движке какая-то была приклеена. Ну, я подозреваю, что так. Вот она. И от действия масла, все маслом залито, я, конечно, уменьшу его количество, протру. И вот от действия масла она отвалилась и попала вот сюда. Ну, какое-то время она там терлась, вот, пока не достигла своего максимума. Либо это, может, это сзади откуда-то. Надо посмотреть на видео старых, возможно, это откуда-нибудь оттуда. Тоже вполне. И попало в вал. И, в принципе, все. Дальше сборка. И я буду счастливый идти на ней в следующих кадрах. Ну, когда я вот это вот вычищу, естественно, раз уж я разобрал. Вот, что мы тут видим. Плата основная. Вот. Вот это, скорее всего, будет чаще выходить из строя. Особенно Wi-Fi. Вот если не подключается, то он тут припаян. То есть плата целиком меняется, больше никак. Вот. В остальном есть какая-то регулировка движка. Вот. Ну и блок питания, я так понимаю, это на движок. И различные реле. В принципе, это все. Тут, наверное, есть какая-то еще управляемая электроника, управляющая, но тут я не сильно богат силен. Правда, я сильно не откидывал. Сейчас это все протру, почищу. Ну и, может, еще подсниму. А дальше уже соберу. По обратной сборке все очень легко вставилось. Сюда болтик закрутил, туда закрутил. Я не показывал вот эти, еще два раскручивал. По-моему, я не показал. Но они простые. Вот. Проводки протянул. Ну, я их просто ослабил, то есть на последнюю как бы шпок, чтобы мне не надо было сильно их тянуть. Поэтому у меня только вот обратно засунуть в одном месте их и все. Вот, чтобы они лучше держались. А в остальных местах они, в общем-то, просунуты прекрасно, я их не убирал, этого хватило мне. Кстати, ручки я откручивал, но можно было этого не делать. Ну, в моем случае так было проще. Тут есть, если что, провод, который может перебиваться. Около прямо этой ножки. Вот учитывайте этот момент. Все готово. Ну, есть эстетические проблемы, что-то потом с ними придумаем. Вот. Сейчас либо полыхнет, либо все хорошо. Не полыхнуло. Валк, говорит, что мы ходим. Говорит. Ну, пройдемся, проверим. Да, носки я уработал, пардон. А вот это неожиданный звук. Пам-парарам. Не поверите, но все отлично в целом. В общем, наклеечка с двигателя слетела и сделал примерно то же самое. Лежит, надо ее убрать. Ну вот, я так понял, она туда же попала. Потому что теперь мы включаем и можем... То, что мне надо будет собирать, это опять, это 100%. Но характерного звука нету. Все.
Все, характерного звука нету. Вот так у нас все это получилось. Сейчас я это обратно все соберу. И на этот раз все. Все собрано.